перевести, как это? О, май гаш. Вы знаете, когда что-то получается на кухне, это экстаз. Но как его зовут? Привет, мои дорогие подписчики! С вами Лена Григор, и вы на моем канале о жизни. Смотрите, что у меня тут есть. Ливанская кухня. Кстати, я не читаю на арабском, а здесь рецепты на английском. Кто не знает и кто не видел еще, у меня было видео, где я спасла от уничтожения книги и рецепты со всех стран мира. И вот сегодня я решила приготовить фалафел, он же фалафел. Почему? Потому что разные кухни мира по-разному его здесь называют и пишут по-разному. Я осилила просмотреть и найти рецепты фалафела в 3 книгах. Вот одна из них это ливанская. Они говорят, что это их, значит, национальное блюдо. Другая книга средиземноморская. Здесь у нас идет фалафел. И 3 книга вегетарианская. Здесь у нас идет фалафел. Я просмотрела все рецепты и вывела где-то свой, который я сегодня буду применять, и я хочу приготовить свой фалафел. Это к вопросу о том, чей борщ. Борщ твой, если ты готовишь его на кухне. Так что сегодня фалафел не средиземноморский, не ливанский, не вегетарианский. Фалафел сегодня мой. Я, значит, подумала и кое-что в нем поменяла. Например, они используют некоторые виды фасоли в зависимости от того, где они готовят этот фалафел. Но вот, так как я в Австралии сейчас, самое важное, кстати, что их все объединяет, это, как они называют его, chickpeas. Да, а по-русски это просто нут. Вот нут. Я его замочила, как тут рекомендуется. Рекомендуется по-разному, от 24 часов до 48. У меня этот нут стоял 48 часов. И он, ну, в общем-то, его можно даже есть, он мягкий. Вот. Также используется в некоторых кухнях, например, вот здесь в ливанской, все время перевести, как это? О, май гаш. Господи, все. Мозги вообще. Ну как его зовут? Фасоль фава. Вот. Ее тоже можно замочить. Ну, как бы купить сырую, замочить. Я, честно говоря, сильно не искала, я просто вот зашла в первый магазин и купила то, что нашла. Вот, я нашла ее в банке. Так что я думаю, она там мягкая, и ее, ну, не нужно замачивать. Вот, также мне понадобится, я не знаю, как вам, вы можете следовать моему рецепту. Мне понадобится молодой зеленый лук, кориандр, репчатый лук. Здесь в рецептах много используется чеснока. Я не очень люблю чеснок. Я буду использовать всего 1 головку. Черный перец. Кумин. Что такое кумин? Тмин. Порошок тмина. Чили. И кориандр, который уже молотый. Также нужно будет использовать, где-то у меня здесь была, да пропала. Ага. Бейкинг паудер. В общем, напишу. Вот ее, мука и оливковое масло. Ну что, поехали?
Вы знаете, что фалафел, он имеет такую структуру, несколько зернистую. Но я сколько их пробовала везде, они все по-разному выглядят. Поэтому я так понимаю, что надо экспериментировать и где-то свой рецепт получить в итоге. Я вот поняла, что когда очень хорошо перемешано, мне больше нравится, чем мелкие зернистые фракции. Вот так. Замешиваю. Добавить соли. Я использую гималайскую розовую соль, мне нравится она. Вы можете использовать, какая у вас есть. Добавить тмина. Сколько тмина? Пол чайной ложки. Пол чайной ложки тмина. Черного перца, пол чайной ложки черного перца. Так, красного перца. Ладно, добавим третью часть. И кориандр порошком. Упс, сколько кориандра надо было? Кориандр, it's okay. Так, и 3 столовые ложки муки. Так, 3 ложки, и мы все это смешиваем. Хорошенечко смешиваем. О, запах, вот он запах. Вот он запах фалафела. Откуда берется? Это тмин так пахнет. И все эти специи потрясающие. Ой, как я это люблю. Итак, кстати, почему у них какие-то шарики коричневые? Из-за вот этой вот муки жареной. Мы же ее потом пожарим, получается, во фритюре. Вот. Ну и что? Вот что получилась такая смесь. И сейчас я собираюсь... чуть не забыла. Сколько бейкинг-паудера надо было? Половина чайной ложки. Зачем она нужна, не знаю. Ну, говорят, надо, значит. Это вам не борщ, где вы все знаете. Но я его очень люблю. Вот знаете, когда все покупают кебаб, там у них там мясо вкусное, а мясо я не ем уже 12 лет. И мне хочется тоже что-нибудь в этот лаваш завернуть. Вот я всегда заказываю фалафел, чтобы мне завернули с салатом свежим и там с майонезом. Как это вкусно. Так, ладно, я рискну попробовать. Соль. Не соленый. Не соленый. Остренький. Да, сюда понадобится соус. Так что вы перчите и солите себе по вкусу. Итак, формируем шарики. Оливковое масло,
наливаем. Вы знаете, там написано везде, что нужно эти шарики жарить во фритюре. Ну, то есть, вот дипфрай, если у кого есть, то это идеально. У меня дипфрая нет, потому как я практически ничего жареного не ем. Вот, дабы избежать дополнительных калорий. Но что касается вот фалафела, ой, какой он красивый, ребята, ну вы посмотрите. Настоящий фалафел. Знаете, когда что-то получается на кухне, это экстаз. Возьмем досочку, сюда мы шарики такие выложим. Я вот думаю, что мне нужно будет их несколько штук заморозить. Вот только заморозить, наверное, не жареные все-таки, а вот как они есть. Вот такие сырые я их заморожу. А сколько мне надо, столько я пожарю себе. Так, пришло время попробовать. Сначала без соуса. Охренеть, как вкусно. Вау! Если бы я сейчас вам дала это попробовать, и вы бы не видели весь процесс до этого, я вам гарантирую, вы бы не поняли, что это такое. Нет, вот этот вкус кориандра, он узнаваемый, и он как раз вот сопутствует фалафелу. Мне кажется, здесь даже соус не нужен. Вот эти шарики можно с собой брать на работу, на дачу. Они будут вкусные и холодные. Обалдеть. Ну-ка. Невероятно. В общем, ребята, кухня – это то место, где можно сотворить шедевр. Спасибо ливанской кухне, спасибо средиземноморской и еврейской, кстати. Но фалафел теперь мой. Вот чей фалафел, чей фалафел? Мой фалафел. Так. Есть рис, есть все. Не будем забывать. Он музыкальный. С вами была Лена Григор. Если вам понравилось то, что я делаю, подписывайтесь на мой канал. Но не забудьте вы поставить этот лайк. Хотите туда, поставьте сюда. В общем, кому как. И увидимся снова. Всем пока.